Мне это вообще так что ли, где мое? В маске какого ты члена это самое бьешь по камере? Тихо. Извините, извините, но я не матерюсь. Я уже не матерюсь. Мат это очень плохо. Кстати, мат приводит к импотенции. Научно доказано, что Ну, у Подырьянского надо поинтересоваться специалиста в этом отношении Подырьянского, как у него с этим делом. Это скорее всего а. христиане. Опа, опа, Сними 15, 36, машину. Да. А. Машина 1536, да? Машина 1536. Это уже сбор данных. А, сбор данных, да? да. Сейчас мы еще их посмотрим по свече. Угу. Так, они налево, да? Ага, а тетушки тоже тут шли налево, да? Получается, мы их спугнули. Так, а ну, смотрим. Тут нету, по Владимирской нету. Но едем прямо тогда. На Стрелецкую надо заехать. Как откуда они шли? Посмотреть Не торопись Ага, пейзажная аллея пейзажная аллея, надо посмотреть все арки Не торопись, вот здесь вот не торопись Так, смотри да Вот здесь они были Тут не С Нету в этой не арке никого. Со Стрелецкой уже тишина Оп сам тоже не был дал. Ну, а здесь вот. ничего нету, там дальше. Дальше ад. Вот здесь а. Вот смотри. Можем заехать, давай заедем. Не гони. Заедем, если еще задний сдадим. Чтоб только нас не заблокировал тут никто. Да ну, заблокирует ним. Не... Да, да. Так на пейзажке тихо вроде бы. Э, И кубик или или Range Rover, э, Range Rover двадцать двадцать два номера. Как, какие какой номер у него? Или три семерки четыре? Да я пойду по, посмотрю вниз. Там нету. Там нету. Они не знают этих дорог. Там он автомайдан уже стоит. Сколько... Э -э, у них нашли оружие? У них нашли оружие? Гаишники сказали, что э -э, они типа за титушек. Ну да, они сказали, а как ребят полить молодых, типа, мы сначала не поняли, а потом подумали, что это, наверное, они имеют в виду срочников, которых их толстые Соратники. Значит, только что поступила информация, что эти тетушки не просто э, вооружены дубинками. Им еще выдавали огнестрельное оружие. Ими их курирует э, э, мерседес кубик. Кубик Мерседес, да? Так, что Так, на пейзажке тишина полная. Не, руку, руку немного. Обф. Автомайдан, значит, они э, около музея у того, на Десятином переулке, если Автомайдан там, или нету там Автомайдана? Ну, там вот какие-то мыдонбежные, да, А что, пароль кто-то поменял? Где пароль поменял? Ну? Опа-опа, там Автомайдан с той стороны, смотри, вон. Где? Свет, фары, там люди в касках ходят, в лыжных. Можно? Вон, вон, стой, вон где... Ну хорошо, значит там никого нет. Надо им сообщить автомайдану. Э, с другой стороны пейзажки все чисто. Проверили. Автомайдан, а ра раз выключить. Блин, а кто? А, зажатый клавиша капсул, я понял. Сейчас мы посмотрим, вот на баллоне вот. Сколько окон горит, все люди должны. На болонь покажи. Камеру, где она тут? Вон, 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 вон там, вон, да. Вон, да, вон, да, сколько огней, да. столько людей сегодня должно быть. Не, там. Опа-опа-опа. Смотри, фонарем да. кто-то. Бьет. Мы тут. У нас спрычь камеру. Это наши. Тележек. Там чисто, там никого. Направо разве что, мы это право не просматривали. О, смотри, как елку используют. Вот да. как, когда надо использовать елку. Которая да, отработала свою, да, делать из нее палку и потом говорить, что елки, палки, это самое. Давай спросим. А где они? Последний их следы? куда они делись? Мы их видели последние на Стрелецкой, на да? На Стрелецкой повернули направо На контрактовую надо ехать Да, на контрактовую по, по... Да, Поехали по, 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 по Бабий, привет! Бабий, здорово. По Андреевскому спуску, наверное, надо а. И По Андреевскому пойду По Смирнова васочкин Пропусти Борис. Охота на тетушек Наліпка на машині, не їдь за мной а я п'ятий. Як э, жарт э, над безглуздими принятыми законами. До речі, сьогодні з 12-ї ночі, бо вчора їх опублікували все ж таки э, в виданнях, э, э, Сегодня з 12 ночи ночі вони ці безглузді закони в силі, ці безглузді закони починають працювати. А вони пятый. Да, п'ятий на донецких номерах. Опа, опа, что это такое? Это тетушки. О, братва, вы приплыли! Братва! А ну давай. Где точка сбора у вас? Приплыли, красавы! А, -а, -а. А, -а, а Ну обычно они все так говорят. Из, из дворов там вышли. Если они туда пошли, значит они где-то там. О чем ты базаришь? А? О чем ты базаришь, говорят? Ну все, мы их рассыпали, разбили. По крайней мере, они уже переполошены теряются по всему городу. Вообще, в принципе, надо встречать их и сразу бить. Ну, мое мнение. О, держав он какая-то служба охраны или еще что-то поехал. Проезжаем Шевченковский суд. Еще раз Свободу Дзинзе! Свободу Дзинзе требуем. И всем политвязням. Да, вот автомайдан, мне кажется, немного подзабыл это требование, но надо напомнить. И на каждой машине должно быть автомайдан на свободу Дзинзе. Потому что больше, чем Дзинзе, на место гаишников не ставил никто и даже вместе взятые. Друга против, наверное, дети а все законы вот. принять то вот это. Что, а теперь переехать легче, чем поставить на место. Чем плюнуть в него смертельным клевком. Опа, опа, смотри, соли, смотри, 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 Нет, рюкзак, Нет, рюкзак, рюкзак это... смотри, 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 это? смотри, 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 Они могут быть вот здесь, в этом самом, в новом районе. Да, да, да. Возвиженки, не, они не догадаются. Чего? Да их курируют. Их а ну давай, за куда. Заедем, У них там, видел? О, поехали туда, да, поехали, поехали. А мы с этой стороны, мы слева. А там вот на стороне. да, нам по барабану. Опа, опа. Вот Смотри. они, два пошли отсюда. А, нет, это Зуинеровская кепка, это наша. Там, там они? Там. Стой, стой, стой. Где тетушки? А вы последний раз где их видели? Еще не видели, В сторону Андреевского. Опа. Что, едем сюда? Да, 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 едем. Давай. Ну, они же сюда вышли, значит, вышли. Как они не могли Она, Так через Андреевский поедем. Та группа с Андреевского уже ушла, сто процентов. Аккуратно, нет, вон вон, вон делают тут навстречу. Это там и даже поворачивай здесь. Гуляй вот здесь. Да вон у там надо развернуться. Что там на Грушевского? Не знаю. Кто-нибудь, кто может смотрит прямой эфир с Грушевским, книги нам, напишите, что на Грушевского творится. Так, говорят, двух тетушек словили и допросили. И? Mm -hmm. Ну и вот рассказали, что ими кто-то там на кубике. Ищем еще Мерседес кубик. Опа-опа, это кстати тоже возможно автомайдан Едем на контрактовую 10Б, там зал греко-римской борьбы Балабан, который курирует, глава федерации греко-римской борьбы Это он собирает в основном тетушек этих, которые... Я знаю, Я просто просто. знаю его хорошо Иван Балабан, мариупольский бандит Он моих детей не тренирует Ну и что? Бесплатно тренирует, но потом делает из них тетушек Подол. Мой любимый район. Да, это столько проведено времени на этом рынке. А я, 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 я. я здесь родился. Церковь Миколы Притиска. Названа так в честь того, что вор когда-то всю утварь золотую и серебряную собрал. Подошел, как многие воры думают, что Николай Чудотворец покро... покровитель не только моряков, а и бродяг, там, и воров, многие воры себя считают бродягами просто. И э, подошел этот вор, который обокрал церковь, И э, помолиться иконе Николаевича Чудотворца поблагодарить. И она взяла и упала на него, притысла. Опа, вот опа, группа, группа, группа Титушек, да? Вот, возле ларька. Есть, есть. Это. АА6339 ОС Шкода. Это их номера. АА6339ОС Шкода. Номера э, машины тетушек серебристого цвета. А только когда увидели, что проезжал автомайдан, сразу сели э, по машинам. Опа, РУВД, РУВД, РУВД уже он. РУВД горит? Сейчас Еще посмотрю. нет, но я <с думаю, что сегодня возможно это случится. Там говорят, задержали наших людей. Да? Да. Алло, да. Так, это Потому машине... что мы титушек гоняем, мы гоняем их. Все. Это старая информация, это хорошо или новая. В на площади Победы на театральной. Э... Они боятся проехать, нарушить знак крем автомобиля в Подильского районного управления. Проезд. Австановка. Проезд, там тоже проезд легковых автомобилей забранен. Остановка і проїзд. А, але ми, як місцеві мешканці, можемо їхати в будинок, що навпроти. До речі, так, да? Подільський райвідділок Харива 20, і вона е, така мала, маленька будівля, там общага ментівська чи щось таке. Менти, правда, кажуть, що вона в нас. Ми зараз поїдемо туди. Але от тут є така незаконна прибудова жандарм генделок мусорський, які, щоб облаштувати його, спілили дві борізки або три. І на території зелених насаджень і, і зробили такий апендікс, який випирає на вулицю і портить горизонт. Споглядання на красивий архітектурний вишуканий подол. Ukivit, padílom, no, at... no, really> hum in问... five. Я не знаю, коли поділом його називали. Я такого в житті не чув. Завжди подол. Умову. Ти пригадав, що його ніколи поділом не називали. Подол і є подол. Я думаю, що це вже перестарались перекладачі на українську мову. Що поділ потрібно залишити все ж таки подолом. А вот еще одна памятка архитектуры, которая перебудовывается в ресторан Сады Бабалабух. Я одна Сады Бабалабух на Саядашного, я как-то та, так аж от забудовы, незаконной прибудовы ресторана Малина. Притоны, где продают наших девчат за, за кордонным Можна владцям, які змозі оплатити всі їх послуги. До речі, там кальян завжди можна заказати. І служба, яка повинна штрафувати. Ми робили туди вихід, інспекцію один раз навіть демонтовували всі незаконні забудови, але вони знов відбудувались. Зараз вони незаконно працюють, бо в них було тільки дозвіл на на, на, підставі, на підставі сезонного договору. Во-во-во, два тетушки идут Да вон, смотри, сколько их Ага, да, возле дома э, будинок дитячей творчества Так, так, не, ну дальний выключай Включай так, дальний Нужно включать дальний, Остань. стой Дай назад включить дальний А, это... Это пион... бывший дом пионеров Бывший дом пионеров Включи дальний Бывший дом пионеров Дальний Я... включен Делайте перепост, обнаружили тетушек. Вот они. Берем их в окружение. Это подол напротив памятника Саядашному, в конце Андрея с Лослушком внизу. Вот. Вон с сумками стоят, да, с Да, там с сумками возле сельпо. Я же говорил, что возле зала контрактовая да, 10Б мы сейчас, скорее я всего их найдем. Сейчас. Проезжайте чуть-чуть вперед. Вот они, группа людей. Шел. Люди, делайте перепост. Надо посмотреть, чтобы все видели, как наша власть идет на какие методы. В дом пионеров, в будинок детячего творчести. Они э, с этих скотов согнали и вот такое вот творят, понимаете? Да. Так, что-то ути... пишется так. Не-не-не, это давно. Оно застряло, зависло. Комментарии мы не видим. Опа, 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 давай, давай. лазеры, лазеры там, давай лазеры. Они не работают в сумке, в сумке, посмотри, может быть батарейка в тепле. Походу а. тетушки, походу тетушки. А где остальные? Не знаете? Так, ну мы не можем тут долго стоять на одном. А, а ну давай сумку, нет, чего нам искать, нормально. Это Про... не Двери при, при, при закройте. О, погнали! Вот так наша власть использует вот это быдло, черную массу эту, Вот Тележенка, тележенка справа. Проституток, которые за деньги, за 50 долларов там за ночь готовы продавать свое тело, как просто последние шлюшки. Шлюхи! Шлюхи! Стильку! Стильку! О, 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 Майдан! Смотри, Майдан идет! Стильку! Отлично! Заходим, выходим! Осторожно! Осторожно, осторожно! А е а вот это круто! <связь> Эй! -э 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 -э. А это тетушки тоже были, угнали. Блядь, за 50